Яны складают четверть населенства земли. 15-го кострышника в 8 свете означили День сельской жаншины. Якая я на чем живее, про что марить? Портреты с участных селянок Брешины у материале Татьяны Болтуть. Все, ты очень мне помогла. Я бы без тебя не справился. Настя Иванова уже стала мясовой зоркой. К этому посприял довольно неординарный выбор профессии. Еще со школы девчина марила стать механизатором. И стала. У ее семьи профессия тракториста давно традиция. Баранку в свой час крутили и дед, и батька, и брат. Мама была сначала против. Ну, сейчас уже как смирилась. Папа за только был, можно сказать, его Ну, друзья, часть как бы тоже забыла, а часть против, как бы зачем оно тебе, иди учись, mm -hmm. так. ну как бы большинство все время смеются, когда покатаешь нас. Ехать у город за лепшим житем Настя не мая на меру, но вот раскалису ткнулась и с первыми проблемами. Ее трактор стоит на ремонте. Не глядя на это, не отчаивается, працуя у майстерни и допомагая коллегам, которые до речи до выбору отнеслись по-разному. Раньше работали женщины, сейчас работают. По сравнению, как раньше, а сейчас у нас условия, конечно, труда лучше. Но всякие приборы есть, приспособления откручивать, закручивать. Сейчас легче. В принципе, можно и девушкам работать, если у меня есть желание. У пять раницы начинается працовный день Татьяны Петровны. И так уже больше за 40 годов, что день я спешается до своих буронок. Уже 26 годов Жаншина працует оператором машинного доения и николь не пошкодовала, что в свой час приняла миновито такое решение – застаться жить у вёсцы. В первую очередь работа. Надо любить свой труд, работу и все остальное прилаживать. калгасе айчына стаўка зроблена на прадстаўніц слабога полу нават кіруючая пасада займаюць менавіта жанчыны гэта большасць 80 процентаў адна з іх галоўная грылом калгаса алена ндеевна зараз гаворыць пачалася самая гарачая пора у падпарадкаванні жанчыны больш за 25 тысяч гектараў а гэта пасадка дагляд уборка і рэалізацыя прадукцыі на плячах гэтай прыгожай жанчыны адказнасць за выкананне ўсіх тэхтехнологлогій вырошчвання і захаван сельскагаспадарчых культур Жить у вёсцы, говорит не променяла бы на городское. Я жила в городе, уехала с города, и знаете, я с сочувствием смотрю на городских жителей, на их суету среди асфальта, на эти многоэтажные дома. Мне их просто жалко. Мне в деревне лучше. Хорошо, конечно, если рядом большой город, можно куда-то выехать, но жить я бы предпочит, предпочитаю и живу в деревне. вясковай жанчыны іншыя праблемы і клопаты. Я нам ужо ўсё і не баіцца ніякіх складанасцяў, Але дзе б мы не жылі, шчасце ва ўсіх жанчын адно. Гэта сям'я, жывыя бацькі і здаровыя дзеці. Татьяна болтаць Юы плінда абласныя навіны, пружанскі район.